Женщина может все, давайте воспрянем, у нас вдохновение, мы сейчас пойдем укладывать шпалы кувалды, поаплодируем. А когда она родила 6 детей, все ее обсуждают. Почему она родила 6 детей? С ней что-то не так. Санскритские тексты говорят нам, что женщина – это пальцы мира, самая чувствительная часть мироздания. Вот эта чувствительность, о которой так любят в том числе говорить и в вдохновляющих феминистских речах, что женщина – сила, наша сила, этой силы у нас сегодня нет. Нас вырастили, мы выросли все в таком мире, перевернутых ценностей. Соответственно, если ты переворачиваешь эту игру и говоришь: я не буду жить отношениями и чувствами, мне, чтобы добиваться результатов, я не могу учитывать интересы всех, мне придется кем-то жертвовать. Мое женское сердце этого не выдержит, да, этих издевательств над другими людьми и над собой. Не то, что ты сидишь и медитируешь на какое-то женское состояние. Нет, ты не медитируешь, ты это делаешь, реализовываешь в своей жизни, перестраивая свой ритм жизни с приоритетом того, что я хочу развить эту чувствительность, я хочу развивать отношения с ребенком, я хочу развивать отношения с мужем, даже со своими клиентами на работе. Ты потом не можешь перескочить из одного состояния очень резко в другое. Ты не можешь поменяться, что вот здесь я чувствительная женщина-мама, а здесь я полностью отрезала чувства, и я руководитель. Не получится. Это вранье, если кто-то вам это обещает. Друзья, сегодня поговорим с человеком, без которого бы жители провинции Аликанте и вообще валенсийского сообщества не увидели бы концерты Гребенщикова, Сплин, Дельфина, Максима Галкина и многих других. Ольгой Пастернаковой. Оль, большое спасибо за сегодняшнюю встречу. Я бы тебя вообще хотел с тобой поговорить не только о бизнесе. Конечно, ты человек, большое тебе спасибо за такое культурное просвещение вообще всех жителей Коста-Бланка. Но вообще хотелось бы больше узнать про тебя, потому что я знаю, что у тебя есть ребенок. Этот весь бизнес, который ты ведешь, ты, в общем-то, можно сказать, несешь сама. С мужем. Ну, с мужем, но основная часть все-таки на тебе, я так понимаю, потому что муж не разговаривает по-русски. А у нас, на самом деле, не такой большой объем русскоязычных клиентов, как это кажется. Вот все, о чем ты говоришь, это достаточно крупные концерты, мероприятия, но в целом от общего объема бизнеса это 15-20%, не больше. То есть у меня с мужем разделение. Я больше на внешнюю часть, на продажи, а муж у меня занимается реализацией. То есть как раз я не присутствую практически на самих мероприятиях. Это он, и это занимается команда, которая там работает. Кроме него, конечно, есть еще люди, да. А я как раз больше занимаюсь бэк-офисом, подготовкой, продажей, стратегическим планированием и так далее. А он уже как раз тот, кто это все делает. И поэтому в выходные я могу быть со своей дочерью. Ты сказала, что ты в результате отказалась от мяса. От мяса, от алкоголя. Как проживая в Испании, можно отказаться от хамонов, от вина испанского? Честно признаюсь, что от хамона было отказаться сложнее всего. Но когда у тебя есть на то ценностные причины, то есть отказываться ради отказа, это в принципе не путь. Но если у тебя на то есть высший смысл, высшие идеи, то это становится легко. Ты просто уже не можешь этого не сделать. И на самом деле у меня был, конечно, немножко такой период, что так как мы ходим на разные мероприятия, да, где там есть ужины тоже, не хотелось сначала, думала, зачем буду усложнять всем жизнь, говорить, что я там это не ем, то не ем, как воспримут. Ну да, когда странно все это будет. Ты знаешь, показалось все гораздо легче, то есть это я за других людей все думала, а на деле все оказалось очень просто. То есть я просто стала говорить, у вас есть возможность сделать вегетарианское меню? Да, все, на том разговор закончился. Конечно, кто-то мне иногда где-то спрашивает или предлагает, я не фокусируюсь на этом, просто говорю, нет, спасибо, там, или спрашивает, а что ты тогда ешь? Если это искренний интерес, я просто скажу, что я ем, и все. То есть я дальше не додумываю и не делаю никакие там... Не оправдываешься? Не оправдываю, не издеваюсь над людьми, тоже не говорю им, что вы переставайте есть. Да, вы трупоеды. Нет, я также их ела, и нормально, то есть и у всех свой процесс. Может быть, мой пример послужит зато каким-то таким вдохновением попробовать, да, например, один день в неделю попробуй другие блюда. То есть вот Ольга же живет там, да, например, у меня дочка, которая тоже не ест мясо, да, все видели там, кто ее знает, крепкий, здоровый ребенок с прекрасным уровнем железа, витамина D и так далее, да, это если говорить о медицинской составляющей вопроса. Вы делаете анализы? Конечно, да, и в том числе наш педиатр, да, педиатр мне направила где-то, наверное,
полгода назад, год назад написала мне направление, что в связи с отсутствием в диете ребенка мяса, вот там дополнительные анализы. Она знает? Да, она знает, ага. И мы созвонились, потом она сказала, ну, у меня к тебе больше никаких вопросов нет. Там потрясающие уровни железа и всего остального, потому что, конечно, когда ты планируешь такой тип изменения своего питания, это не просто ты убираешь мясо, ты, в принципе, перестраиваешь всю систему своего питания. И она у нас прекрасно настроена. Например, я какое-то время еще ела морепродукты. Сейчас у меня бывает, что раз в месяц может оказаться где-то фигурировать рыба, да. Но это чаще всего обычно по принципу, может быть, можно сказать, слабость характера, да, такая, что, ну, положили мне рыбу, ну ладно, не буду я выпендриваться, съем я эту рыбу, да, то есть, хотя я думаю, что через какое-то время я бы хотела полностью убрать и рыбу в том числе. И витамины, если тебе правильно составили, если у тебя есть там в меню там чечевица, у тебя есть там орехи, то есть это наука, да, то есть ты не можешь просто взять и продолжать есть там макароны, картошку и убрать мясо. Конечно, тогда ничем хорошим это не закончится. Это нужно делать только с умом и желательно под наблюдением специалиста, да, который поможет тебе это выстроить. А он в выходные на работе на концертах, поэтому на каких-то концертах я бываю, на многих концертах меня в принципе нет, и слава богу, если честно, что я могу позволить себе быть со своей семьей. Вообще, знаешь, вот, Оля, я тебе говорил уже, что для меня просто удивительно, как может одна площадка, хотя в провинции Аликанте и очень много площадок, огромное количество, как может один человек предоставить такие услуги, чтобы обращались всегда к ним. Почти все значимые вот такие концерты, включая, вот я уже сказал, Гребенщикова, там, Дельфина, Би-2, для меня это просто, ну, икона, если честно. Лоскова, да, у нас прекрасный Чулпан Хаматова, театр у нас замечательный делают, Рапопорт, Серебряков, это просто, ну, вершина театра, да, действительно прекрасные концерты. Океан Эльза, да, не так давно тоже, ну, просто великолепные артисты. Как удается привлекать такой объем клиентов? На самом деле, конечно, большая часть – это техническая составляющая площадки, то, насколько она готова под прием разного формата. То есть мы ее так шутливо называем лего, да, то есть что мы можем легко и игриво перестроиться под разные форматы. И перестраиваемся мы очень быстро. То есть мы, например, в 8 вечера заканчиваем сессию коучинга или каких-то спортивных соревнований. Весь культуризм, ты знаешь, проходит у нас там или бокс. А уже через 2 часа у нас концерт начинается, совершенно другой, да. И мы там заканчиваем, предположим, в 5-6 утра, и в 9 утра можем продолжить уже другим мероприятием. Так у нас достаточно часто проходит июнь, май, апрель, октябрь, ноябрь, вот такие декабрь. Эти месяцы у нас практически все проходят вот в таком режиме. Это, конечно, две составляющие. Это, как я сказала, технические характеристики самой площадки, то, как мы ее разработали. А вторая часть, конечно, команда. То есть у нас, в общем, небольшая очень команда, у нас работает 8 человек, и, конечно, мы привлекаем, нанимаем людей на мероприятия, но у нас, если сказать простым человеческим языком, у нас мир в команде. У нас никто никогда не ищет виноватых, у нас все готовы друг другу помочь. И вот эта позиция о том, что давайте сейчас сделаем лучшее, что мы можем сделать на сегодняшний день. Если я где-то ошибся, никто не будет меня за это клевать после этого мероприятия. Конечно, мы разберем ошибки, конечно, мы скажем, вот надо, давайте делать так, но нету вообще вот этой сути, не направлена цель на то, чтобы найти того, кто ошибся. Всегда направлена на то, что мы поняли, была совершена ошибка, естественно, она никогда не носит какой-то изолированный характер. Даже если человек ошибся, есть какое-то объяснение этому. Он устал, например, он работал слишком много часов, значит, нужна была ему помощь, да, значит, окей, давай мы посмотрим, как тебе помочь. Или, ну, действительно просто ошибся. И окей, давай в следующий раз постараемся, чтобы этого не произошло. Поэтому люди, которые с нами работают, они работают давно, они подбирались достаточно долго, но это уже такая очень крепкая команда, я бы сказала. И вот это настроение взаимовыручки и взаимопомощи, я бы даже сказала, что у нас достаточно много такой работы в плане сам себе режиссер. Так как есть вот это настроение, есть профессионализм, то можно позволить человеку делать, как он действительно считает лучше, без какой-то строгой «нет, ты должен сделать обязательно так, так и так». Нет, я посмотрю, если действительно в этом случае можно где-то срезать угол, окей, давай срежем его, давай сделаем, попробуем иначе, ничего страшного, в следующий раз посмотрим, как получится, там, отработаем этот механизм. Вот, собственно, основные такие вот две составляющие, я считаю. Ну вот смотри, получается, график все равно очень плотный, даже если 20%, или сколько ты сказал, на тебе 40%? Ну, нет, я занимаюсь испаноязычными, тоже и латиноамериканскими, и англичанами. Спасибо. Gracias. Muchas gracias.
при всей твоей нагрузке ты воспитываешь дочку. И я тебе хотел задать такой вопрос. Вообще, ты достаточно долго живешь в Испании. Как ты относишься к испанскому феминизму, который набирает обороты сейчас? И как вообще общество испанское относится, например, к твоему случаю? Ты занималась бизнесом удачно и продолжаешь им заниматься, но в какой-то момент ты все-таки уходишь больше, скажем, в воспитание дочери, все-таки это, наверное, более приоритетно, да, и меньше уделяешь бизнесу внимания, и как ты выглядишь в глазах вот этих феминисток? Это очень хороший вопрос, Саш, потому что я думаю, что его следует раскрыть именно для пространства иностранцев, которые нас смотрят. Не всем понятен вот этот менталитет и истоки испанского феминизма. Потому что очень часто девушки, переехавшие не так давно из России, из Украины, из Казахстана, они, например, сравнивают и в чем-то пытаются даже подражать испанской модели или где-то, может быть, наоборот, ее критиковать, да, не понимая, собственно, базы нашей разницы. Как зародился вот этот испанский феминизм? Для того, чтобы понять, что происходит сейчас, давай немножечко назад сходим. Мы должны в первую очередь обратить свое внимание на Франко. Да? То есть мы можем дальше идти, но сейчас у нас более с тобой короткий формат, давай остановимся на Франко. То есть диктатор, который большую часть 20 века здесь правил, и в связи с этим были введены, я бы сказала, определенные корректировки базовых настроек общества. Основной девиз Франко был для женщины «Kinder, Kirche, Küchen». Я думаю, мы все понимаем, да, перевод? Правильно переведи. Это ребенок, дети. церковь, кухня. Это место для женщины. И Ты говоришь, на каком языке? На немецком? Это на немецком, да. И это направление было задано как лейтмотив для жизни женщины без миллиметра движения. И в целом отношение к женщине было основано на том, что это обслуживающий персонал, да, если так проще сказать. И если мы пойдем дальше, посмотрим права, какие права получили испанские женщины, мы тоже удивимся. Сейчас, не высказывая свою оценочную позицию по поводу введенных законов, потому что она у меня есть и не поддерживающая, да, но тем не менее, когда были введены разводы, аборты и права женщины на владение частной собственностью и распоряжение частной собственностью в Советском Союзе, например, и в Испании. В Испании еще недавно, буквально недавно разговаривала в своем ротари-клубе, ты знаешь, я стою в ротари-клубе аликантийском, ротари Лусентум, не знаю, нет. Это хороший достаточно клуб, интересный, там очень образованные люди, очень интересное общество аликантийское там вращается. И одна из женщин, она сказала, что она еще, когда выходила замуж, по закону Испании, это, по-моему, был, если мне не изменяет память, или начало 80-х, или середина 80-х, еще по закону, когда она выходила замуж, ее муж был распорядителем ее имущества. То есть имуществом она владела, но распоряжаться при замужестве, распоряжаться им начинал муж. Также, если вспомнить снова, вернуться к Франко, существовала оппозиция, которая осуществляла различную контрдеятельность, печатную, то есть как вербальную, невербальную, так и какие-то террористические акты, да, скажем, как они это оценивали. Когда эти семьи обнаруживали этих мужчин, которые этой деятельностью занимались, женщины, что происходило? Их разделяли, там, в тюрьму, детей отправляли в монастыри, насильно отнимали из этих семей там, девчонок, которым там было 8 лет, а то и меньше, там, и отправлялись в монастыри, они там росли с монашками. То есть у них изначально, например, церковь и вера у них связалась и с насильством уже не было расценено как одной системой семья, да, где все друг другу помогают. Это вот то, о чем мы говорили не так давно, собственно, в нашей даже работе. Да? Эта система, она везде должна делаться как взаимодействие. Здесь пошел перекос в сторону эксплуатации. И очень яркий. Соответственно, настолько сильно перегнули палку в вопросах эксплуатации женщины и лишения ее всяческих прав, и как на законодательном уровне, так и на ценностном общественном уровне, что пришли к тому, что вот эти бабушки, женщины в свое время, они рожают там дочерей, то есть они уже их нагружают вот этой позицией в том, что как-то надо стараться независимо жить.
как-то надо стараться себе какую-то часть свою иметь и иметь возможность вообще существовать без мужа в том числе, да, когда обнаружилась такая возможность. Знаешь, я как-то несколько лет назад прочитал книгу, такая тоненькая книга, ее написал иммигрант в Америку. Мужик уехал в Америку и открыл там сауну. И вот работал в сауне, и у него стало появляться... О чем мы встали? У него стало появляться, повышаться пульс очень сильно. И он пошел к врачу, врач ему сказал, что смотри, а он со всеми своими клиентами их парил. Все время в парилке, и он питался, я про питание, то, что он питался, как и все, значит, и мясо, и алкоголь, и все. И ему врач сказал, что если ты не изменишь вообще свою жизнь, тебе немного осталось. Вот прям по пульсу я тебе точно это скажу. Да, по пульсу они действительно определяют, это очень хорошие врачи. Их очень мало, но есть. И вообще хороших специалистов не очень много. Вот, и он кардинально это решил, он выбросил из дома холодильник, он просто, получается, он своих родных, вот и все-таки это он заставил. Холодильник, он, кстати, нас действительно приводит к более худшей диете. Да. Это правда, это кажется безумием. Вот это я не предлагаю отказаться, у меня холодильник есть, да, все-таки до таких высот я не дошла, но есть в этом своя доля разума, это не безумие. Так вот, он все это убрал, но он не просто как ты, он стал сыроедом. Он и плиту выбросил, и он сам рассказывал, всю ночь он ходил там месяцами, по ночам ходил вокруг квартиры, не мог спать, голодный, злой, на всех срывал свою злость. Вот. Но... Тип питания, который у него был, он потреблял эти эмоции, он ел это, конечно, он был злой. Вот. И, конечно, нечем будет питаться. Да, у него... Результат какой получился? Там какой-то университет есть, и его жену через несколько месяцев исследовал университет. А ты знаешь, что насколько здоровы наши сосуды, настолько, в общем, весь наш организм молод. Отчасти. Да, в общем. И вот этот университет ее исследовал, сказал, что у нее организм 18-летней девушки. Вот на основании вот этих сосудов. Я сыроедение не поддерживаю, честно скажу сразу. Все-таки и аюрведа предлагает какую-то обработку продукта, хотя бы небольшой, теплый и так далее, потому что иначе нашему организму большую работу придется делать по его переработке. Я бы сказала, что по конституции этого человека, вероятно, его конституции, много дня пищеварения и так далее, его конституции, вероятно, она может это вынести, я бы так сказала. А другой человек, вот если я это сделаю, у меня будет очень плохой результат. Это мне не нужно никого спрашивать, я это точно знаю. У тебя не знаю, может быть, ты выглядишь, в принципе, тоже такой конституцией, что ты, может быть, мог бы себе позволить такие эксперименты. Поэтому я и говорю, что очень важно здесь нет какой-то одного решения для всех. Вот как сейчас предлагают нам всем пить смузи, или всем исключить глютен, или там всем отойти от какого-то... Нет. Концепция ненасилия в плане пищи – это немножко не вопрос микроэлементов и калорий. Это вопрос того, что я не считаю, что кто-то должен умереть для того, чтобы я поела. Все, что выстраивается дальше, оно должно выстраиваться, если говорить об аюрведе, в соответствии с твоей дошей, да, в соответствии с твоей конституцией организма, в соответствии с распределением сил природы в своем организме, скажем так, да, там огня больше, воздуха, там, земли и так далее. Очень глубокая наука, на самом деле. Гораздо, да, потому что современная медицина... Я как-то раз делала лекцию Нобелевского лауреата, который, сейчас не вспомню его фамилию, это было лет 15, наверное, 18 назад. Он занимался мелкими процессами, биологическими машинами в нашем теле. И его спросили студенты тогда в аудитории, врачи: уважаемый доктор, профессор, как же нам получить Нобелевскую премию? Как вот нам, молодым сейчас, как нам выстроить жизнь, чтобы дойти до таких высот, как вы? А он достаточно молодой, не в таком преклонном возрасте получил Нобелевскую премию. И он сказал: смотрите, современная медицина основана на 2% знаний о человеческом теле. У вас есть 98 остальных процентов, которые вы можете изучать и углубляться. 2% знаний. И поэтому сегодня, когда мы слышим доказательная медицина – это вот все часть того же образа жизни с глубоким тревожным расстройством. Мне нужно, чтобы кто-то мне сказал какую-то цифру, чтобы я сняла ответственность с себя и чтобы мое катастрофическое мышление немножко успокоилось. Современные данные об уровнях витаминов – это не совсем точная наука, мягко говоря. Если ты заинтересуешься этой темой,
и, например, узнаешь, почему там в свое время установили определенные уровни кальция, как это было связано с продажей молока, с рынком молока, ты удивишься. Я догадываюсь. Просто я тебе знаешь, что сказать? Всю коммерция и все это для индустрии, чтобы заработать деньги. Это все на этом заточено. Просто есть молоко, есть корова, которая дает молоко. Да. И в этом молоке есть много чего, в том числе кальция. Да. А когда начали, тоже молоко писать, вот молоко плюс кальций, он там был. Зачем там еще его добавлять? Масло без глютена. Да, либо там из этого молока тоже убрали там что-то еще. Да, или как сегодня очень боятся жир. Да, без жира. Не покупайте никогда безжирные продукты, умоляю вас всех. Полностью ешьте масло сливочное, хорошее, классное. Это необходимо для нашего организма. Есть надо, придется. Масло, сливочное. Сливочное, хорошее масло и масло ги или топленое масло, да, на нем надо готовить. Это самое лучшее масло для готовки. Ну и оливковое, ни в коем случае не рафинированное. Рафинированное убрать всем со своих полок навсегда. Это базовый совет действительно для всех. Если ты обратишь внимание, то поговори с женщинами здесь возраста где-нибудь, которым сейчас 80 лет, 80 с копейками, там 70 с копейками, ты обратишь внимание, что мало у кого из них есть высшее образование. Хотя так и нельзя, по-моему, было без разрешения. У них был доход, хотя, то есть, в принципе, есть женщины, которые жили вполне себе неплохо, но образования, тем не менее, у них не было. Дальше ты посмотришь на следующий срез. Их дочери, которым сейчас, например, там 55, да, 56, 50, вот этот возраст. По-прежнему мы видим, что не все из них получили образование, но уже больше гораздо образования. И мы видим, например, уже в этом срезе очень большой объем разводов. Просто вот прямо кардинальная картина. То есть если в период ее мамы развод был невозможен, и там доходило, есть очень интересная книга, «Свитер» называется, потом могу тебе посмотреть автора, история одной женщины, как она живет и потихонечку отравила своего мужа, скажем так, да, потому что, в принципе, у нее, и там это не криминальная история, это драматическая история жизни, испанская книга, да, потом забыла сейчас, вылетела с головы автора, я тебе скажу, да, мы потом допишем, да, с тобой. Это полезная книга в плане понимания менталитета и как вот происходила вот эта внутренняя оппозиция между мужчиной и женщиной, откуда вообще вырос этот агрессивный феминизм, я бы даже сказала, да. Соответственно, вот эти сегодняшние их дочери, которым 56 лет, они еще вышли замуж, достаточно традиционно, еще была сильна эта традиция, но у них уже повальные разводы. Например, у моей коллеги в доме, вот в котором она живет, все квартиры вот по их уровню лестницы, где они жили, это все примерно одного возраста, купили в одно время там эти квартиры в этом доме, им всем там 50-60 лет, это семейные пары. Из всего этого дома только одна пара не развелась, их, да, все остальные развелись. И ты сам это видишь, здесь очень много разведенных людей в возрасте, да. Дальше что мы видим? Следующее поколение. Вот эти, которые между 50 и 60, рожают своих детей. Еще следующий виток. То есть мы уже получили по-прежнему ту же нагруженность ценностную, что мы будем себя противопоставлять мужчине, но при этом мы еще законодательно получаем больше этой возможности, да. И мы дальше раскручиваем следующее поколение, и уже иначе перерабатывает эту историю, и еще дальше ее раскручивает. То есть весь этот феминизм, он, по сути, выходит из трагической истории общества, исторической трагической истории общества. Это не из-за того, что, как вот сегодня это принято продавать, женщина может все, давайте воспрянем, у нас вдохновение, мы сейчас пойдем укладывать шпалы кувалды. Поаплодируем, да? То есть замечательно, когда сегодня женщина говорит, я иду укладывать шпалы кувалды, или я решила открыть стартап, или я решила руководить там бизнесом-концертом, все встают и говорят, супер, это классная девушка, нам очень интересна ее история, мы хотим ее слушать, мы хотим ее видеть на своих мероприятиях, мы прислушиваемся к ее мнению. Когда эта же девушка встает и говорит, а теперь я хочу... сейчас делаю паузу, и я сейчас... Можете назвать это жертвой, можно сказать, у нас не любят это слово, это нормальное слово на самом деле. Я сейчас беру и жертвую своей карьерой, чтобы провести время, отдать свое время своему ребенку, своему мужу, своей семье. И сразу так, уже не очень интересно. Неудачница. Неудачница. Дала слабину, да? Как-то вот она здесь сдала позиции. Уже никому не хочется слушать ее. Ну что она из себя представляет? Она же сидит дома. А если она решила родить 1, 2, 3, 4, 5, 6 детей? Но она с ума сошла. А если она решила открыть 6 компаний? Классно, она молодец. Ты понимаешь? И не родила никого, скажет, ладно. Ну, это ее выбор, вы не имеете права с ней говорить о ее выборе, это ее выбор. Да. А когда она родила 6 детей, все ее обсуждают. Почему она родила 6 детей? С ней что-то не так. Ты как вообще это... Ты просто ничего не умеешь больше. Ты, наверное, просто ничего не умеешь. Это какая-то у тебя травма. Ты как-то терапевтируешься, да, за счет этих детей. Почему нет такой истории, когда женщина очень много работает, да,
ты не терапевтируешь за счет этой работы, у тебя нет какой-то другой травмы, нет, этой риторики мы не видим, да. То есть, конечно, как ты говоришь, это действительно так и было. В какой-то момент я к этому подошла, там, мы хотели очень ребенка с мужем, у нас появился долгожданный ребенок, да, я забеременела, и, к сожалению, в этот момент беременности у меня по-прежнему была очень активная работа, хотя, положа руку на сердце, я тебе скажу, я бы не хотела, чтобы в тот момент была такая активная работа. Но так сложились обстоятельства. У меня была очень активная работа, слава богу, беременность была без проблем, и вот я подошла к рождению ребенка, но меня окружают очень хорошие люди вокруг, которые где-то месяца за 2 до ребенка мне начали говорить: Оля, вот сейчас всем своим архитекторам, клиентам ты должна сказать стоп и сфокусироваться на другом. Но мне это сказали мягко и правильно, и мне это стало очень хорошо понятно. И действительно, у меня внимание переключилось, я отошла, стала отходить от дел, сосредоточилась на ребенке, на беременности, были прекрасные быстрые роды, достаточно все дальше проходило хорошо. Но достаточно быстро мне пришлось снова включиться, конечно, потому что это наш семейный там бизнес, да, и, соответственно, я не могу позволить себе... Ты совсем не закрываешь дверь же. Ты Нет, просто конечно. приоритет какой-то сдвинула. Я полностью убрала социальную часть, то есть все вот эти мои ротари-клубы, потому что у нас с мужем уровень социальной жизни доходил до очень высокого. Мы каждую неделю с ним ходили на минимум 1, иногда 2-3 мероприятия. Мы даже немножко уже уставали от этих мероприятий, и потому что везде надо быть, кого-то надо поддержать, какое-то открытие какого-то заведения, где-то какое-то политическое мероприятие в городе, где-то историческое культурное мероприятие, где-то сбор ротари-клуба, где-то благотворительное, где мы поддерживаем там эту организацию благотворительную. Огромный объем. Ты знаешь, у испанцев огромное количество мероприятий, и везде следует быть. Особенно, когда ты начинающий бизнес в регионе, еще и иностранцы. Да, естественно, тебе везде надо показать, смотрите, мы нормальные люди, с нами можно иметь дело. Соответственно, когда я родила ребенка, логично, я не могла себе позволить, сбавила ритм на работе, но не могла себе позволить убрать работу полностью. К сожалению, опять-таки повторюсь, полностью отказалась от социальной жизни, вот этой статусной социальной жизни для продвижения бизнеса, назовем ее так, да, для поддерживания нетворкинга, как сегодня говорят, социальных связей. Эта часть была полностью вырезана. Я поговорила с своим ротари-клубом, сказала, что я хочу сохраняться в ротари-клубе, да, но я не могу присутствовать на мероприятиях. Там они каждый раз в неделю встречаются, и помимо этого мероприятия еще вот другие, да, бывают. То же самое, там, когда звонили на какие-то вот благотворительные, еще я объясняла, как есть. Я очень извиняюсь, у меня маленький ребенок, я пока что не планирую, да. И я не могу сказать, что это понятная для испанцев позиция, для испанских женщин, да. Для каких-то да, для очень многих нет. Потому что я сама слышала от высокопоставленных и чиновников испанских, и руководителей бизнеса о том, что нет, я не хотела кормить грудью. Это было просто недоразумение. Мне приложили ребенка к груди, и так случилось, что мне просто пришлось его теперь кормить грудью. Да, то есть я этого очень не хотела, и даже некое раздражение, что это случилось, да, потому что это же такая, ты сейчас, как и в понимании базовом, ты себя чувствуешь привязанной. То есть когда у тебя полностью мозг уже меняется на не отношения, потому что женский мозг – это отношения, мужской мозг – это результативность, да, результаты, достижения. Когда у тебя мозг полностью уже перестраивается на результативность достижения, да, тебе очень сложно пойти в эту медленную, кропотливую рутину выстраивания отношений с ребенком. Санскритские тексты говорят нам, что женщина – это пальцы мира, самая чувствительная часть мироздания. А вот эта чувствительность, о которой так любят в том числе говорить и в вдохновляющих феминистских речах, что женщина – сила, наша сила, этой силы у нас сегодня нет. И это нужно принять как еще одну трагедию. Почему ее нет? Потому что, чтобы у тебя эта сила была, ты должен жить соответствующим ритмом жизни. Ну, то есть перестроить питание удалось, и на самом деле вполне себе приняли испанцы эту тему. Я даже могу сказать, что мы вчера только обратили внимание с моими подругами, что мы за столом сидели все мои подруги не пьют алкоголь. Все. Это что, под твоим влиянием? Нет, я не считаю, что под моим. Это как-то у всех, мы все друг на друга влияем, и они на меня, и я на них. То есть мы все, я хочу сказать, что такие люди есть, они разные. Там мы разные, существуем. Да, и мы разные. То есть это не один профиль, вот, что все выглядят как я, работают и мыслят как я. И у всех одинаковые там религиозные взгляды и так далее. Нет, мы очень разные, но нас всех объединяет вот эта часть. Кто-то из моих друзей уже отказывается от мяса или сокращает это употребление. Да, конечно, мы обсуждаем эти темы, но не с точки зрения закошмаривания людей, а с точки зрения объяснения глубокого смысла. И мы сами в своем мире подаем пример. То есть я могу это есть, я могу вот так питаться, я делаю это вот поэтому, вот такие блюда я вам предлагаю. Да, если вам интересно, я объясню. Если вы не принимаете, я вам не навязываю. Отлично, совершенно. Да, я будьте счастливы, как... Куплю мясо в магазине, да, безо всяких вот проблем. Это мне очень понравилось, потому что ты говоришь, ты на мужа не влияешь, вот он бразилец. не гнобишь. Нет,
Я не знаю действительно, куда зайдет его питание, там, то, что он действительно тоже очень сильно поменял свое питание, причем мы друг на друга влияли. У него по состоянию здоровья действительно ему нужно было убирать глютен, но я просто сказала, ну окей, давай тогда мы вместе, я тоже тогда, в принципе, я ем там какие-то булочки и так далее, пшеничной муки, но пшеничная мука пшеничной муке рознь. Есть дешевая пшеничная мука, где очень высокое содержание клейковины, это другого типа глютен. И он как раз препятствует потом всасыванию других микроэлементов и витаминов, которые нам уже из следующих продуктов приходят. То есть мы как немножко замазкой такой действуем, да, поэтому сокращение потребления вот такого белого дешевого пшеничного хлеба массового производства, оно нам помогает просто лучше получить потом другие микроэлементы. Вот с этой точки зрения умеренное сокращение его и переход на биомуку, да, он оправдан. Ну, там, глютеновый, не глютеновый, это уже там выбор каждого человека в зависимости от его там диагноза. Но в нашей семье, например, мы отошли там от глютена, у нас там чечевичная мука, рисовая мука, гречневая мука. Но если я где-то тоже съела круассан, ничего страшного нет. Ты знаешь, вот, какую последовательность ты видишь, вот, чтобы человек все-таки, это нормально же, не могут со мной поспорить, что он не меняется. Все люди меняются в течение жизни, и вот чтобы он менялся в лучшую сторону, какая последовательность? То есть я сейчас, я тебя уважаю, твое мнение, и вдруг я вот решу, вот я верю Оле и перестану есть мясо. Вот какая первая? Либо я сам должен понять, что вот зачем ты перестанешь есть мясо? Да, вот как ты сказала, чтобы не делать там боль животному, страдания. Ты же не знаешь, как там, ты же на самом деле подумаешь, ну может боль, не боль, я же не вижу в магазине же просто. Я по образованию, кстати, технолог мяса и мясных продуктов. Ну ты знаешь. Я даже в Испании работал, правда, один день работал на мясобойне. Что ты можешь сказать нам? Это ужасно. Я даже зрителю скажу, это просто, я сейчас опишу, что это такое. Это в таких высоких сапогах, значит, ты заходишь, кафель везде, это был конвейер. То есть вот едут крючки, вот так, жик, там кровь, там все в жир, вот такие сапоги, ты в крови, вот, и в соседнем помещении забивают. Как забивают, это у меня даже вот сейчас мурашки, виск стоит ужасный, просто убивают. Животное понимает, что его убивают, и мало того убивают, его сразу же начинают снимать шкуру. Вот. И не наполовину. Я не знаю, может током, может быть сразу он умирает, не знаю. Вот. Его вешают наполовину, потому что это конвейер. И едет, значит, наполовину сняли, дальше поехали. Следующий работник дальше снимает. Если ты полностью всю свою структуру и природу перенаправляешь на мужской стиль жизни, сейчас, я думаю, может быть, конечно, волна негодования у кого-то, который слышит эту позицию, да, но у меня она тоже когда-то была. Я тоже перестраивала свой мозг, потому что нас вырастили, мы выросли все в таком мире, перевернутых ценностей. Соответственно, если ты переворачиваешь эту игру и говоришь, я не буду жить отношениями и чувствами, мне, чтобы добиваться результатов, я не могу учитывать интересы всех, мне придется кем-то жертвовать. Мое женское сердце этого не выдержит, да, этих издевательств над другими людьми и над собой. Соответственно, я должна что делать? Притуплять свою чувствительность. Вот эти пальцы, они больше не чувствительны становятся. Соответственно, никакой вот этой психической силе, каком-то ясновидении женском, предвидении, да, мы, женщины, говорим, там, у нас чувство какое-то, да, это предвидение перестает быть предвидением, оно становится тревожным расстройством, катастрофическим мышлением, когда это уже не предвидение, а просто катастрофизация ситуаций. Мне кажется, что что-то произойдет ужасное. И она и происходит что-то, потому что она полностью на эти рельсы встала, и, естественно, уже не нужно. Да, она этого ждет, и, собственно, наши мысли, мы все знаем, они достаточно неплохо формируют, там, если в научную сторону пойти, они просто прокладывают дорогу нашим действиям, нашему мозгу. Если там пойти в эзотерику, то там энергетически там, и так далее, создают нашу платформу, в которой мы живем. Окей, вот она теряет эту чувствительность, соответственно, она уже больше ни себя не чувствует, не может почувствовать этого ребенка, не может выстроить с ним тонкие отношения. А там что происходит? Там же нету общения большого, имею в виду, вербального, грубого общения, да? Там же с этим ребенком на первых этапах жизни очень тонкое общение идет. Так вот, если у тебя нету к нему чувствительности, тебе страшно скучно. Тебе разрывает. Тебе нужны большие скачки, результаты, какие-то телодвижения, которые позволят тебе почувствовать. Что-то более грубое тебе нужно уже, чтобы это ощутить. В доме с ребенком ты уже этого не ощутишь. И она начинает себя чувствовать несчастной. Но и не из-за него,
а проблема на много шагов раньше из-за того ритма жизни, который она себе выбрала. То есть ты не можешь сегодня проводить совещание, как об этом сегодня многие с гордостью говорят, а завтра рожать ребенка, а потом вернуться снова там, к этим своим отчетам и всем, и это преподносится как некий подвиг. Нет, это не подвиг. Это как раз идти на поводу у своего ума, у социума, как раз прогнуться под этим сегодняшним миром и лишить себя своей силы. Вот той самой силы, которую так любят нам сегодня продать и рассказать, давайте женскую силу. Да не нужно ее никак не продавать, никакими специальными техниками развивать. Если ты выстроил свою жизнь по нормальным природным законам, по тому, как, собственно, должна работать вся твоя природа, такой проблемы больше нету. Не нужно никакие больше женские техники тебе применять. Это все происходит в своем спокойном режиме. Поэтому, конечно, пожертвовав социальной частью отношений, да, пожертвовав ритмом работы, я позволила себе раскрыть свою женскую чувствительность. И поэтому это время с ребенком не было для меня пыткой и каторгой. Это драгоценное время. До сих пор, вот сейчас, ты знаешь, очень распространенные шутки, когда же начнется коллегио, да? Я не хочу, чтобы начался коллегио. Я вот с радостью, мы закончим интервью, я поеду к дочке. Я перестроила свой график сегодня, должна была быть до конца дня на работе. Утром я посмотрела на нее, подумала, я хочу быть сегодня с ней. Я сейчас вот съездила на работу, приехала к тебе, сейчас поеду к ней. Уложу ее спать, мы с ней пообнимаемся, проведем классный вечер, а папа поедет на работу, да, потому что, так как у нас одна работа. Вот это такие очень понятные практические вещи. То есть это не то, что ты сидишь и медитируешь на какое-то женское состояние. Нет, ты не медитируешь, ты это делаешь, реализовываешь в своей жизни, перестраивая свой ритм жизни с приоритетом того, что я хочу развить эту чувствительность, я хочу развивать отношения с ребенком, я хочу развивать отношения с мужем. Даже со своими клиентами на работе ты потом не можешь перескочить из одного состояния очень резко в другое. Ты не можешь поменяться, что вот здесь я чувствительная женщина-мама, а здесь я полностью отрезала чувства, и я руководитель. Не получится. Это вранье, если кто-то вам это обещает. Ты сохранишь эту чувствительность на работе, и это будет как раз твоим золотым качеством, потому что ты сможешь дать вот эту чувствительность и немного вот этого даже материнской теплоты своей команде. Ты сможешь дать вот эту заботу и внимание своим клиентам. Не старайся фиксировать, не старайся уйти от этих эмоций, не старайся уйти от этих тонких отношений. Наоборот, у тебя есть этот талант, у тебя есть эта тонкая чувствительность. Работай в этом настроении. Укрась свой кабинет. Он должен быть похож на женский кабинет, а не на мужской. Оденься как женщина, а не как мужчина. Да? Сегодня очень модно одеваться как мужчина. Это так грустно, если честно. А особенно грустно для мужчин это смотреть. Но я не говорю, здесь тоже важное замечание сделаю. Не сексуализация. Потому что у нас сегодня такое сексопатическое общество, где раздетая женщина – это классно, а женщина, кормящая грудью – закройте грудь. А почему? Можно, я не очень понимаю, что значит сексуализация. Можно пошло одеться, а можно сексуально привлекательно. Почему? Сексуализация – это когда мы нацеливаемся на то, что в умах мужчин происходит наша эксплуатация в разном формате. Да? Мы сейчас не будем, у каждого свой Что уровень. Значит эксплуатация? Эксплуатация – это когда мужчина думает о тебе в качестве мыслей, объекта, который он может каким-то образом использовать. В сексе? Не обязательно в сексе, это может быть разное. Это зависит от тонкости мужчины. То есть здесь же мы не говорим только об эксплуатации сексуальной. Есть эксплуатация эмоциональная, есть эксплуатация в отношениях, есть эксплуатация такая очень походящая на семью. Это тоже может быть. Вот ты думаешь как? Мужчина, просто я тебе задаю вопрос. Ты думаешь, мужчина на улице смотрит на девушку в короткие юбки и думает, неплохо бы ее поэксплуатировать эмоционально. Нет же? Он смотрит на нее, какие красивые у нее ноги, я ее хочу. Да. Это плохо? Это эксплуатация. Это плохо? Да, потому что... Почему? А чем это может быть хорошо? Окей, она сексуально меня привлекает. Это природа. Но она не должна у тебя вызывать именно эти чувства, потому что если ты фокусируешься на ней как на объекте, потому что хорошее чувство, я хочу о ней позаботиться. Вот это хорошее чувство. Я хочу ей послужить. Я хочу что-то для нее сделать. Вот это правильное настроение, которое, вот ты видишь, ты же согласен внутренне с этим, что это хорошая история, но ты понимаешь, что тебе это удивительно. Надо же, она говорит, это неплохая вещь, но мы так не живем, да? Оль, я думаю, что это мое личное мнение. Я думаю, что я даже не начну отношения с противоположным полом, если он меня не привлекает, она меня не привлекает сексуально. Уже изначально ноль. Не будет даже, мне не захочется о ней заботиться и так далее, если изначально я в ней не увижу.
Если тебе изначально подают картинку, сейчас очень многие специалисты, психотерапевты, если ты поговоришь, они говорят о том, что на территории, где очень активно используются косметические процедуры, увеличение губ там, и так далее, да, Это пошло, это просто вульгарно. вот на этих территориях у мужчин теряется чувствительность. Это как большой объем просмотра порнографии. У тебя теряется тонкая чувствительность. Ты уже не можешь выстраивать тонкие отношения, потому что тебе уже нужно как-то грубое воздействие. Да. Естественно, с этими Соответственно, губами я не хочу продолжать То же самое мы отношения. говорим. Мы понимаем, что женщина привлекает, но она не должна провоцировать на то, чтобы она вызывала излишние эмоции эксплуатации. То есть, да, я тебя привлекла, но следом должен быть какой-то некий посыл от самой этой женщины. Да, я хорошо выгляжу, я это понимаю, но мы здесь не для этого. Ты обо мне позаботься, я принимаю твою заботу, я хочу принять твою помощь. А что первоначально? Что первоначальным? У мужчины возникает первоначально забота о незнакомой женщине или первоначально... Просто очароваться. Он же не обязательно возникает как сексуальное желание, он же может просто именно очароваться образом. Мечта, образ, который его... Понятно мне, что такое очароваться образом. Сегодня очень действительно сложно кому понять, потому что полностью общество передвинуто с ног на голову с тем, что мы сначала... То есть мы полностью перешли на животный уровень. Грубо говоря, Дарвин нам сказал: товарищи, мы все здесь животные. Хотя ты знаешь, да, наверное, что теория Дарвина... Я не согласен. Это не то, что не согласен, он сам с ней не согласен. Это неподтвержденная теория. И Это предположение мы было. ее продолжаем изучать, и нам говорят... И нам все время сейчас любят, когда что-то доказать, связать это с животным миром. Обожаю эту историю, потому что мне хочется сказать, смотрите, например, мы почему-то любим использовать такие примеры из животного мира. Лев, царь зверей, я как лев, я вот вожак стаи, я как орел, я... Давайте тогда продолжать всю эту линию. Давайте вспомним о том, как действительно живут животные. Значит, это массовое изнасилование, негигиенические условия жизни, очень короткая жизнь в постоянном страхе за пропитание, за комфорт, за сон и так далее. Давайте тогда полную картину реализовывать. Нет, мы этого не хотим. Мы только применяем какие-то яркие образы, да? Но мы же не хотим дальше, когда мы говорим о том, что, подожди, ну, мясо есть не очень хорошая идея, потому что, во-первых, это просто жуткие страдания животных, не просто убийство, да, жуткие страдания животных. Ты ешь адреналин, кортизол и просто издевательство над животными, страх. Ты заряжаешься, потом ты раздражен, потом, почему ты раздражен? Тебе, чтобы переварить этот тяжелый продукт, нужно еще закинуться алкоголем, ты сознание свое полностью вырубаешь, ты раздраженный и с выключенным сознанием. Ты чисто идешь на природе ума, вот такой ум, вот, а ум это что? Хочу, не хочу, нравится, не нравится. Он не может оттормаживать, он не может думать. Идеально для продажи, идеально просто, да? То есть такое действительно стадо, вот, о котором сегодня все так боятся, но по сути все именно так и живут, чтобы так быть, потому что не быть стадом – это не прочитать модную книгу или 2 колонки в Телеграме или о чем-то. Не быть стадом – это выбрать другой осознанный тип жизни. Я хотел тебе извини, перебиваю, про питание и про мясо мы с тобой поговорим сейчас попозже. Вот ты сама сказала это слово «осознанность». Вот все, что ты до сих пор говоришь, это просто осознанность. И это разум. Есть ум, есть разум. Это разум. Осознанное отношение к жизни, я имею в виду. Вот опять же вернемся к твоему мужу. Он у тебя известный политик, и я не знаю, ты хочешь об этом говорить или нет? Почему Политик? Инженер просто? Мне потому что кто-то сказал, что он политик. Ну ладно, неважно. Твой муж также разделяет, ну, просто то, что ты сказал, что вы ходите там на приемы, и там вот эти вот клубы, все. И сейчас ты не можешь по причине ребенка, он также осознанно, также разделяет с тобой твое мнение? Да. Да, потому что как раз, когда сейчас мы с тобой говорим, он сейчас находится с ребенком, и у него там вечером свои планы, свой футбол и так далее, да, у нас с ним в этом плане абсолютное взаимопонимание. Я стараюсь не перегнуть палку с тем, что он бразилиец, он очень добро настроенный человек, благожелательный, и он действительно искренне, радостно проводит время с ребенком. И здесь тоже я понимаю, разграничивая тем, что все-таки есть мужская линия, есть женская линия, да, чтобы тоже не выполнять свою эксплуатацию с своей стороны, я тоже, естественно, перестраиваю свой график и ищу такие способы, чтобы он готов взять на себя больше. Он всегда очень благонастроен в плане «давай я тебе помогу, давай я облегчу твою жизнь». У нас с ним в целом у обоих такая позиция, то есть так как мы изначально встали на такие рельсы с ним, я хочу сделать твою жизнь лучше, я хочу тебе служить. Тоже не модное сегодня слово, да? Как я могу тебе помочь? Например, вчера я своим подругам приводила пример, что я пару дней назад уходила вечером спать, и в раковине была посуда. И было поздно, я приехала поздно с одного мероприятия,
и уставшая. Но у меня мысль была не с точки зрения, вот как плохо грязная посуда, что это еще. У меня была мысль, мой муж проснется утром, он в 6 утра сядет читать Библию, он католик, он начинает утро с чтения Библии именно философского, глубокого чтения. Он всегда говорит, вы не должны слепо следовать религии и тем, кто вам что-то не рассказывает. Вы сами должны изучать эти книги, вы сами должны их обдумывать. Он садится в 6 утра, я думаю, сейчас сядет в 6 утра на этот стол. Да, он 100 раз мыл эту посуду, для него это не проблема, но я думаю, ему будет так приятно, так здорово будет, что он сядет, будет чистая посуда, будет чистый убранный стол, и он сядет, ему не надо будет ни от чего отвлекаться, он сможет почитать в тишине свою Библию, и там уже проснется Валя, проснусь я, и мы уже нарушим его покой, скажем так, да. И у меня из этого идет желание. Не с точки зрения того, что кто-то меня прокритикует, или я сама себя внутренне начну критиковать. Нет, мне хочется, чтобы ему было классно утром. Да? И то же самое у него. Он думает, там, вечером я вчера ходила на день рождения подруги, и то же самое, я пошла спокойно на день рождения, без единой мысли, во сколько я приду, что, потому что я знаю точно, что он классное время проводит с ребенком, и он знает, что мне это время тоже нужно, и мне это очень важно. И он тоже настроен так, что то есть не нужно такого, что сегодня тебе я, завтра ты мне. У нас это натурально происходит. Я тоже этого не понимала. Я также ела мясо. Я хочу спросить нас всех, действительно кто-то должен зверски умирать и страдать для того, чтобы мы поели? Нету другой еды? Ну вот видишь, многие люди, я так думаю, я просто пытаюсь встать на место других, они как бы сами себя обманывают, они, ну вот колбаска, ну она же, там же нет волокон, да, ну там ни головы, вот это. Откуда ты знаешь, ну колбаска, фаршик, вкусная. Он же так не выглядит. Да, ну там котлетка. Ну смотри, вот тогда, возвращаясь к твоему изначальному вопросу, для того, чтобы ты начал этот путь изменения своей жизни, ты должен сначала пойти назад и спросить, кто я? Ты кто? Ты тело? Ты умрешь, что будет с тобой после смерти? Это все? Это конец? Нет, ну если твоей я душа в теле. Ты душа в теле. Значит, после смерти ты не умираешь. Тело умирает. Тело умирает. Душа это остается. Пальто. Красивое пальто. Да. Временное, да. Да. Дальше в твоей концепции там не будем сейчас углубляться, никого смущать, там, возможно, ты меняешь тело или уходишь в рай, там, в ад и так далее. Да? Есть разные концепции при уважении, там, уважая все эти взгляды. Так вот, животное, корова, собака, кошка, страус. Они были каким? У них есть душа? Наверное, да. Она, наверное, покрыта сознанием. То есть видно, что ведь мы же видим, как иногда животные просто нам показывают какие-то невероятные примеры человечности, хочется кавычки поставить, да? Как я сегодня есть буду. Да, ну я понимаю, это так и должно работать. Ты в какой-то момент действительно, вот ты меня спросил, как ты от этого откажешься? Ты просто в какой-то момент не можешь этого не сделать. Потому что ты понимаешь, моя привычка очень сильна. Ты не можешь сделать это. Ты не можешь, ты не можешь не отказаться или не можешь больше продолжать так жить. То есть твоя привычка при этом остается сильной. И это будет большой обман, если я вам скажу, что я не среагирую на запах жареной курицы. Я его всю свою жизнь ощущала, этот запах, да? И, конечно, рефлекс у меня на него есть. Но вот то, о чем мы говорили в начале, а что мной управляет, ум или разум? И здесь я оттормаживаюсь, и так как у меня есть высшая цель и высшая история о том, я душа, у этого живого существа тоже есть душа. В моей концепции взглядов мы потом идем дальше в реинкарнацию. У меня есть объем психических реакций, накопленных за эту жизнь, у другого существа есть объем психических реакций, накопленных за эту жизнь. Я спровоцировала некие психические реакции, очень тяжелые, очень болезненные, негативные, живое существо, которое должно было умереть, чтобы я поела. Неужели это все останется где-то? Вот такой вопрос. Если, опять же, если представлять, что мы такая пищевая вся цепочка, да, я не считаю, что мы пищевая цепочка. Волк. Если твоя жизнь тело, то ты пищевая цепочка. Нет, если твоя жизнь душа, ты не пищевая цепочка. А у волка есть душа? Есть, конечно. А почему он не может, это его еда, заяц это его еда, он хотел так наслаждаться жизнью, потому что этот мир, нам же говорят, желайте, и вам кто-то говорит, Вселенная, Бог дадут то, что вы желаете. Так правда и работает. Этот весь мир направлен на то, чтобы мы могли реализовать свои желания через правильную форму нашего тела и правильным способом наслаждаться. Значит, ты так хотел наслаждаться, чтобы ты приобрел потом такую форму жизни. Оно он очень может сильно выбирать? покрыто. Не может, он покрыто. Ты очень правильную вещь затронул. Свобода выбора – единственное и самое ценное, что есть в человеческой жизни. Волк не может выбрать, он зажат законами природы. Он настолько был покрыт его сознанием, что он настолько ограничен, что он уже действует по другому механизму, по механизму природы. У него никакой свободы выбора нет в принципе. Единственное и самое ценное, что отличает человеческую жизнь, и почему так важно ее прожить в полном своем сознании и в разуме,
то, что у нас есть свобода выбора. Она крохотная, вот такая, она не такая большая, но она определяет и меняет все. И самое первое, что мы говорим, чтобы поменять всю свою жизнь, самое главное, что нам нужно определить, это наше общение. Когда я говорю слово «общение», это не только то, что мы сейчас взаимодействуем с тобой, это то, во что мы вступаем в контакт. Наслаждаясь этим деревом, красотой этого дерева, проходя по определенным улицам, потребляя определенный контент в социальных сетях или книги, слушая музыку в машине, отдавая предпочтение того, чтобы твои органы восприятия воспринимали ту или иную информацию и среду. Там, глаза запечатлевали образы, да, уши запечатлевали звуки. Так вот, то общение, которое ты выбираешь ежесекундно, это вот тот самый твой свободный выбор. И вот здесь немножко мы с тобой перескакиваем с темы на тему, но я бы хотела вернуться к испанской теме того, как они рассматривают феминизм и организацию обязанностей в семье. Я в какой-то момент задалась вопросом, почему никто здесь, вроде как государство, может себе позволить достаточно помощь, да, разным нуждающимся слоям, там, иммигрантам и так далее. Мы видим, что страна живет неплохо. И я задалась вопросом, почему же у них такой короткий декрет? Их декрет 4 месяца, плюс там примерно можно еще 2 себе выиграть за счет, по-моему, месяца на лактацию и отпуска. И, в общем, у тебя получается около 6 месяцев декрет. Это катастрофически мало. Те женщины, которые уже родили своих детей, оставить 6-месячного ребенка в садике, ну, это просто разорвать свое сердце в клочья, да, если ты, конечно, еще до этого не потеряла чувствительность раньше, если она у тебя какая-то сохранилась, то это просто ужас, как для матери, так и для ребенка. Я думаю, ну как же так? Ведь я же, наверное, не одна такая, кто это видит и кто об этом думает. И я стала изучать, какие же есть здесь ассоциации, что они делают в плане работы над тем, чтобы увеличить декрет. Да? Оказалось, что направление и вся дидактика, связанная с этим вопросом, она идет с точки зрения слова «corresponsabilidad» – взаимная ответственность. То есть они не просят декрет с точки зрения «я хочу, для меня, там, предположим, вот, ну, минимум 1,5 года декрета», вот я вот так вижу, минимум, да, просто вот прям вот самый минимум. Я хочу для себя минимум 1,5 года декрета. Нет, я хочу, чтобы он и я были уравнены в правах, и чтобы, если я теряю это рабочее время, там, я не так потеряла, как он, и дальше вот эти все многоходовки, да, то есть фокус не на том, что я хочу побыть с этим ребенком вот эти 1,5 года. Как в этот момент будет выстраиваться социальная жизнь моего мужа, у него может идти карьера вверх, у него может стоять она на месте. Ну, то есть это параллельная вселенная немножко по-хорошему должна быть для женщины. То есть у нас есть условно средства к существованию, это классно, да? Конечно, есть ситуации, когда денег просто нет, и там вообще другие мысли, мы сейчас об этом не говорим. То есть мы говорим в целом о более-менее среднем классе благополучной семьи, у которой муж имеет какой-то доход, и вот она рожает ребенка, и она думает, я хочу 1,5 года побыть со своим ребенком. Что в этот момент у мужа будет успех классный? Супер, я за него безумно рада. Он останется на месте, ну, потому что он другого склада человек, и он такой эксперт, и уже сидит на своем месте, ему не нужен этот экспонентный безумный рост, тоже классно, да? Нет, здесь риторика идет с точки зрения того, что мне очень важно, чтобы он не был успешнее меня, или чтобы мы как минимум были успешны равнозначно, или чтобы я не потерял, то есть постоянно отстройка идет от него. Когда ты очень сильно фокусируешься на объекте своего раздражения, какой-то злости, какой-то вот этого недовольства, ты все время отстраиваешься от него. И вот эта отстройка здесь даже читается. Не то, что я просто, окей, у тебя своя жизнь, я хочу вот эти 1,5 года побыть с ребенком, пожалуйста, дайте мне эту возможность, потому что я хочу быть в этих 1,5 годах с ребенком. Нет. Я смотрю одним глазом туда и говорю, так, дайте мне, пожалуйста, равные права, потому что мне важно быть с ним в этой гонке на одном уровне. Я не хочу потерять вот эту гонку. Она не сфокусирована в этот момент на отношениях с ребенком. Она не сфокусирована на своем мире вот этом внутреннем. Она сфокусирована на этой гонке отношений мужчины и женщины. И вся риторика всех материалов, если ты посмотришь, например, они говорят, отец, который говорит, дорогая, пожалуйста, напомни, во сколько мне забрать сегодня ребенка, и я это сделаю. И там ниже пишется, это хороший отец? Вопрос. Нет, это плохой отец. Хороший отец знает все свои часы сам. Я с этим не согласна. Если вы хотите взрастить из этого мужчины женщины, конечно, это путь. Но просто он тогда должен будет сфокусироваться на всех этих мелочах. Какой костюм ребенку взять с собой, какое платье ему выбрать, какой материал, там, какие колготки, носочки, там, какую еду. Но он, фокусируясь на мелочах, полностью потеряет вот эту свою ощущение результата. То есть ты как бы делаешь такую, знаешь, как это называется в футболе, вот такие подсечки какие-то, да? Как бы я тебя по пути сбила, какой бы я тебе вот там немножко так, чтобы ты не добежал, да? И вот это немножко вот такая игра. Оль, в твоем случае, как произошло,
был ли разговор с твоим супругом, что ты решила немножко переориентировать свое время на ребенка? То есть ты с ним разговаривала, посоветовалась, или ты его просто поставила в известность? Нет, конечно, советовались. И изначально, в целом, надо сказать, еще до того, как мы поженились, мы обсуждали в целом, как мы видим взаимоотношения в семье. И он мне говорил: ты сама решай, хочешь ты работать или нет. Ты, если хочешь, я за тебя буду очень рад. Если ты не хочешь, я за тебя буду также рад. Это твое решение, да, то есть я здесь ты сама решишь, что тебе комфортно. Я ему говорила, что я посмотрю, я сильно поотдыхала, наверное, мы в Бразилии сначала жили, месяца 3 я поотдыхала, а потом я начала что-то делать, да, сама, потому что, у меня такая природа, мне нравится, да, у меня деятельная природа, действительно. И у нас это как-то никогда не... И потом это было очень натурально связано с ребенком. Естественно, мы обсуждали, что мы хотим ребенка. Естественно, мы проговаривали, что я говорю, конечно, я бы хотела, как минимум, в России у нас принято до 3 лет хотя бы, да, я изначально озвучивала, что, раньше 3 лет я точно бы не хотела ребенка в садик отдавать, только если уж совсем у нас не будет вариантов, давай там хотя бы до 2 как-то дотянем. И, конечно, мы обсуждали, и он читал свои книги, там, он читал более, то есть не было такого, я что-то прочитала, иди читай, и тоже я, нет. Он читал своих авторов на португальском языке, там, да, что-то про мозг у него было еще, детский, и он тоже через свои вот эти данные, он приходил к тем же выводам, к которым я, но перерабатывая своим способом эту информацию. И так как есть разговор между нами, мы делились, он говорит, я вот в книге прочитал вот это и это. Я говорю, вот мои там психологи, не знаю, Петрановская, там еще кто-то, вот это и это. Говорит, как интересно, здорово. И вот в этом обмене, то есть, когда у тебя есть постоянное общение, открытое, без, сказать слово секреты, оно, сейчас объясню смысл, то есть, открытое общение с мужем, это когда ты не держишь от него секреты в плане того, что у тебя на душе. Потому что если ты не делишься тем, что у тебя на душе, ты теряешь этот контакт, связь, и потом нечему удивляться, что расходятся очень сильно отношения, вы друг друга не можете понять, потому что вы не сонастраивали друг друга все это время, не делились сокровенным, боялись, что там, я понимаю, есть отношения очень токсичные, где боится, что что-то скажет, обидит и так далее. Это, к сожалению, сегодняшняя семья очень многих людей, это большое испытание для людей многих, это правда так, и это действительно такой, это тяжелая тема. У нас к радости не так, то есть у нас изначально так как была вот эта благонастроенность, что никто никому там нож в спину не втыкает, да, все друг другу помогают, то, соответственно, вот эта история, как будет происходить родительство наше, она была достаточно натуральна. И так как у женщин есть еще такая тенденция очень многих, я знаю как лучше, он ничего не знает, и он делает не так. Конечно, ты делаешь своей женской модели, он делает своей мужской модели. Дай ему возможность быть рядом с ребенком в своей мужской модели. Не одергивай его постоянно, не поправляй. Пусть он делает не так, но это же здорово, ребенок получит больше красоты, больше разного контакта, больше разного общения. Такая позитивная стимуляция, как бы сказали остеопаты. Знаешь? Ты сказала, твой муж католик, и он читает утром, Библию. Ты сама как относишься к религии? Прекрасно. Ты в какой-то конфессии? Или? Я вайшнав, гауди вайшнавизм. У нас с ним разные, в принципе, наша разница базируется на том, что в католицизме нет далее реинкарнации, да, а в вайшнавизме есть реинкарнация, да, и, соответственно, есть некие ограничительные принципы. Это не есть пищу насилия, там, да, это отказ от интоксикации и так далее, и так далее. Где-то мы с ним пересекаемся, где-то нет. Например, он в части диеты, он ест мясо, никаких проблем с этим дома у нас нет. В то же время, например, как-то у него тоже само собой произошло полный отказ от интоксикации от алкоголя в любой его форме. Да? Никакого алкоголя? Никакого, ни у меня, ни у него. Да. У него произошло это, я даже, честно, удивилась, потому что, в принципе, он, как бразильцы, многие, он любит пиво, и у них это достаточно такой культурный напиток. И в какой-то момент он сам решил не пить его. Не без твоего влияния? Он видит мой пример, но то есть я не ходила, не говорила. Но ты не говорила, фу, как ты можешь? Нет, я могла спокойно его купить в магазине, там, если надо, купить без проблем. Учитывая, что плюс у нас бизнес такой, да, мы работаем, концерты, там потребление алкоголя присутствует и так далее. И просто в какой-то момент он как-то, по-моему, я даже, честно, не могу вспомнить. Мне кажется, это было в плане какого-то здоровья, что-то эксперимента такого, попробовать, да. И он попробовал, что-то, у него был какой-то свой процесс, но я сейчас, к сожалению, не могу его воспроизвести, не помню, что было отправной там точкой у него. У него был какой-то параллельный процесс, потому что на тот момент, когда он отказался от алкоголя, я уже, наверное, года 2, наверное, тоже уже как от него отказалась полностью. И он просто сказал, и он мне так еще сказал, что я думаю его не пить. Не знаю, будет ли это на всю жизнь или нет, но хочу попробовать. Я говорю, супер, давай попробуем. И он там пьет свое безалкогольное пиво. И уже тоже, наверное, мне кажется, года 2-3, наверное, он уже не пьет алкоголь, я думаю.
Я сейчас, не как-то потерялась в датах, не могу сказать точно, но это его параллельный процесс. То есть во всех моментах никогда не работает история, вот как многие люди, я вот это, а он, я тебе то, а ты, вот это постоянное. Да нет, успокойтесь, вот сделайте то, что вы можете с собой. И я действительно вам на 100% гарантирую, если вы сами в настроении хорошем начнете заниматься собой, своим вот этим состоянием, все остальное вокруг начнет меняться. Отношения, вы сами просто удивитесь, в какой-то момент пройдет время, и вы скажете, слушай, мы так давно не ссорились, слушай, он мне кажется, столько подарков, он мне каждое утро говорит, что я такая красивая, но это происходит без ожидания с той стороны. Ты мне скажешь сейчас что-то, или я должна это попросить. Он ждет от тебя ответ, а ты мне тоже, что-нибудь, я же тебе говорю. Это не говорит о том, что мы живем вне зоны конфликтов. У нас также дома есть конфликты, мы также можем поссориться, да? Мы также можем оказаться неправы. Я также могу оказаться, то есть я бы сказала, что в семье очень важно проявлять милосердие друг к другу. Помимо всего того, что мы дошли до каких-то там своих идей о том, что я стараюсь делать это лучше, я стараюсь то делать лучше, там какие-то свои работы провели и так далее. Но мы все равно достаточно зажаты в некоторых моделях, в которых мы будем жить всю эту жизнь. Мы зажаты в своих там семейных моделях, мы зажаты в своем характере в каком-то. Мне в свое время очень сильно помогла идея, что нам же предлагают постоянно себя сейчас улучшать, да? Как-то якобы изменяя какие-то свои детали, простить эту маму, папу, да, вот это все. Мы очень сейчас погрязли в этих деталях. А если ты вдруг в какой-то момент говоришь, так, у меня вот этот багаж есть, к сожалению, к радости, у меня есть вот этот багаж. Мне с ним предстоит жить. Мне такие карты выпали на эту игру. Как я могу творчески подойти к тому, чтобы как-то научиться с этим жить? Я не говорю о том, это ни в коем случае не позиция, я такой, какой я есть, применяйте. Нет, это ужасно, это провальная позиция. Она изначально с вызовом, с таким тоже вот контрпозицией, да. Это позиция с тем, что у меня есть несовершенство. И я знаю в себе эти несовершенства. И я в какой-то мере, может прозвучать слишком громко, прощаю себя за эти несовершенства. Да, я там, вот сегодня опоздала. Мои все друзья знают, что я опаздываю, всегда опаздываю. Ну вот есть у меня такая черта, я опаздываю. Я иногда, я могу сказать, завтра я постараюсь сделать лучше. Я не буду ехать и думать о том, что как же я так опоздала. Вот так сегодня сложилось. Завтра я постараюсь сделать лучше. Да? В следующий раз получится, я не знаю. Но я постараюсь сделать лучше. Мне кажется вообще, что вот в последнее время, в последние годы очень много людей считают, что они точно знают, как лучше другим. И они либо просто снисходительно относятся к другим, говорят, ты это все имеешь, потому что я-то знаю, что нужно делать, но ты-то такой, недалекий, ты такой, в общем, несчастный, я-то знаю, я могу тебя научить. И они знают о других больше, чем эти люди сами о себе знают. Это очень большое разобщение с самим собой. Ты так сильно потерял чувствительность и не хочешь видеть и знать себя, что тебе, чтобы увидеть себя и вот эти свои части, так как ты себя очень долго игнорируешь и не хочешь принять эти вещи, они просто начинают на тебя выпрыгивать из других людей. Это все ты. Все то, что ты там видишь, это все ты. Но ты настолько в онемении, в танке ушел под воду настолько глубоко, там настолько уже ничего не слышно, что ты удивляешься, почему меня так раздражает вот это. Почему меня просто до тряски выводит вот этот разговор? Почему? Насколько неадекватный человек, да, и так далее. То есть какие-то такие, это обычно не в форме неадекватные, это обычно очень яркие эмоции, да. И эти эмоции именно потому, что идет очень большой дисконтакт с собой, разобщение контакта с собой. Ты так долго терял эту чувствительность потому просто вот расслабиться и сказать, да, у меня есть багаж проблем. У меня там, как сегодня любят говорить, какие-то проблемы, непроработанность родительских отношений. Ничего страшного в этом нет. И то, каким общением ты себя окружишь, полностью создаст твою среду. Конечно, если ты будешь полностью находиться в среде людей, которые тебе будут ежедневно говорить, что, Саш, ты тело, в землю сырую все пойдем, сколько накопил, бери, как говорится, вырви зубами. Дают, бери, там что-то беги, да, есть такая поговорка. Все животные поговорки, да, такие, животный мир, прям вот в мире животных. Так вот, если ты находишься в таком общении, которое усиливает эти все ценностные формулировки, ты так и будешь жить. Для тебя будет очень сильно отстроиться, потому что тебя завтра друзья пригласят на шашлыки, и тебе будет очень сложно не съесть там шашлыки. И сначала, но там есть процесс всегда. Сначала твои друзья подумают, что что-то с тобой не то, ты, наверное, пошутил, да?
Потом, может быть, какие-то будут немножко насмешки. Вот вопрос там мы сейчас обсуждали, а травки же тоже больно. Это такие вот немножко насмешки, которые нам делают. Но если человек искренний, ты ему потихонечку объясняешь, да, вот такой-то концепт, такой-то там сила сознания у травки, у всех остальных. Объясняешь ему все. Если это уместно, если нет, не объясняешь. Но если человек хочет, А ты дальше реально обычно, услышишь. вот то, что произошло со мной, просто люди начинают думать, во-первых, они спокойно к этому относятся, они уважают твой выбор, и уже когда ты едешь к ним в гости, они говорят, мы тебе приготовили вот твою еду, а мы там купили вам безалкогольное пиво. Хотя первое время, а давай я сделаю так, чтобы она все-таки выпила, или он там, да, мой муж. А потом нет, а потом действительно появляется уважение. Какие они стойкие, надо же, как они это могут. И вот эта внутренняя чистота, которая появляется у людей, которые способны идти за своим разумом, а не своим умом, она заразительна, так же, как и дурное поведение заразительно. И тебя начинают уважать за то, что у тебя есть такая стабильная позиция, и думают, а может, я тоже попробую? Это просто один день. Ну что, я не могу съесть чечевичный суп там или очень много интересной еды вегетарианской? Знаешь, как говорят, спаси себя сам, и вокруг тебя спасутся тысячи. Да? Вроде бы ты себя, не надо навязывать кому-то и говорить, что они не правы. Нет. Мы все, как опять, вернемся к самому началу. Милосердие к себе. Я ела это мясо. Ты там ешь, там ел это мясо. Кто-то еще. Мы допускали разные ошибки в этой жизни. Не только ограничимся мясом. Скандалы там в семье, у кого-то разводы, еще что-то. Не надо очень сильно перемалывать и упираться постоянно вот в эти отношения, то, что у нас было дальше. Попробуем найти высший ценностный смысл, ответив на главные вопросы своей жизни. Кто я? Куда я иду дальше? Что есть мир вокруг меня? Каждый образованный человек в мире должен иметь ответы на эти вопросы. Если нет ответов на эти вопросы, образование было сугубо техническим. Давай зрителю скажем, потому что будут задавать вопросы, Угу. и какие бы вопросы ты бы хотела ответить, какие бы тебе приятно было бы увидеть в комментариях вопросы. А мы и пообещаем, что мы встретимся. На самом деле, я максимально открыта ко всем вопросам, не хочется задавать какие-то рельсы, но хочется предварительно предложить, что проявите милосердие к себе, примите то, что в нас есть очень много несовершенств, и у нас очень маленький свободный выбор, и мы очень зажаты обстоятельствами, нашими моделями поведения, как психологи бы сказали, нашим багажом. И проявив некое милосердие к себе, у вас получится проявить милосердие к нам, с Сашей тоже, и задать нам более милосердные вопросы. Но мы готовы и на провокационные, абсолютно. Здесь уже, скажем так, каждый свою песчинку вносит. Вы вносите свою, мы ответим в том настроении, которым мы считаем правильным вам ответить.